Ну, результат видно, проиграли, значит, это то не дорабатывают. Хочется поздравить ребят с Черкас, тоже, ну, в какой-то степени родной город для меня. Очень рад за них, что они выиграли. По поводу нашей игры, ну, тяжело что-то говорить, когда, когда, проигрыш стал как бы нормой для нас. Очень тяжело на это смотреть, мы там пытаемся что-то старать, но, наверное, нам не хватает какое-то желание в первую очередь. Желание все начинается. Пацаны хотели больше выиграть, они сегодня выиграли. А какие-то дополнительные мотивации, я не знаю, ну, не работает. Не знаю, я не смотрел статистику, что там по цифрам. Ну, сегодня много своих не забили. Но опять же, это не решающий фактор. Много было единоборства, проиграно такого, что уже иначе у нас в руках, и в итоге мы ну, его теряем и пропускаем очень легкие очки. Да, много трешек пропустили через руку и через этот, но ну, как бы не эти броски дали Черкасам этот результат. А, на да. ротация, все-таки два матча поспіль против Будивельника, а зараз против Черкас, ваш играть таким узким складом как он а, Ну, и, ну опять же, что значит тяжело играть? Мы профессионалы, мы тренируемся по две тренировки в день, мы должны быть к этому готовы. Вопрос вот здесь, хотим мы этого или нет. Если нужно, можно и две игры подряд сыграли. здесь усталость да тяжело но команда черкас точно так же сыграла и точно так же там ребята играли по 25 по 30 минут здесь мы как бы не, не с улицы но взяли и заставили играть две игры мы все готовы к Так что не, не в этом мне кажется причина во-первых хочу поздравить команду черкасских мав за сложенную победу безусловно они сегодня были сильнее Значит, что у нас не получилось? Ну, во-первых, опять не получилась э -э, мотивация. Мотивация на упорную борьбу, на жесткую борьбу, на борьбу э -э, под кольцом, так же как и на периметр, потому что ну, хорошо все понимаем, то, что желательно не пропустить э -э, мячи из-под кольца и перекрыть дальний бросок. Ну, ну, в этом плане сегодня опять же таки составил нам проблему Кониченко. А позиции, где он играл в изоляцию, мы по-прежнему не могли защититься эффективно против него. Он э, несколько мячей забил, скажем, таких важных, важный момент. Ну и Дэвис добавил свои трехи там еще. Практически, когда концентрируешь внимание под кольцом, то остается периметр открыт, не успевает э, противоборствие оказать э, с таким образом просто на чужих счетах, даже чуть-чуть в нашу сторону, чуть-чуть выиграли. Не хватило все-таки вот этой завзятости. На зубах, когда вырывают мяч у соперника. Вот получается, что мы отпустили свои. Из наших рук вырвали у нас пару раз по нас Спасибо. всем руководству клуба, тренерам. Что еще по хочу сказать? Игра была тяжелая, команда кремная, сильная команда, и нам с ними, как и в прошлый раз, так и в этот раз, тяжело осталось В первой половине сделали много потерь. Там было около 11 потерь в первой половине, во второй половине более-менее меньше потеряли мячей, и Думаю, что за счет этого, за счет концентрации, мы смогли одержать сегодня победу. Ну, в принципе, все. Во-первых, всех поздравляю с победой, поздравляю болельщиков. Очень хорошая атмосфера сегодня была в зале, и сегодня нельзя было проигрывать. И, и перед этими болельщиками, и глядя на турнирную таблицу, мы все это понимали. Нам нужна была вот эта серия из четырех побед для того, чтобы как бы э, обезопасить себя, во-первых, э, от зоны вылета из плей-офф, да, чтобы дальше немножечко спокойно уже побороться за места повыше. Мы хотим, хотим до плей-офф занять место выше того, которым мы занимаемся сегодня. Вот. То, что касается игры, э, неплохо играли мы, скажем так, большинство моментов, процентов 80 игры и по защите, и по нападению, но все равно были вот эти вот 20% потери концентрации в защите, и в нападении, где не, не до конца выполняли, скажем так, установку. За счет вот этих вот 20% позволяли «Кремню» держаться все время в игре, держаться как бы на вот этой вот опасной дистанции в разнице очков. И пропустили там несколько мячей просто один на один, пропустили несколько мячей с подбора на нашем счете, пропустили на входах за спину. То, что разбирали на тренировках, вот несколько таких моментов позволили «Кремню» из-за этого, как бы, повторюсь, Кремень был в игре. Вот. Ну, а в целом, в целом команда играет. Мне нравится, как двигается мяч, мне нравится, что у нас постоянно на табло все игроки отмечаются э, забитыми очками, и как бы это показатель командной игры. И, как бы, верю в то, что мы вышли на следующий уровень. Вы говорили не так давно о позиции первого номера, да, говорили, что вполне возможно ее усилим пришел большой, маленького нету, в поисках или уже... В поисках, просит? пока мы не можем найти достойного игрока. Брать так вот просто бы кого не хочется. Мы ищем действительно достойного игрока, который усилит нашу игру, который действительно нам поможет. Пока мы с таких игроков, да, на тот бюджет, который у нас есть, сочетание цена-качество, пока мы с нас не устраивает. Пока мы с молодежь, ну, вот эти игры можно было, да, они разбирались, получили еще дополнительный игровой опыт. Я надеюсь, что все-таки, когда мы еще возьмем, да, если мы все-таки найдем игрока, усилим позицию. Вот тот опыт, который молодежь сегодня получает, позволит нам иметь более широкую ротацию к играм плей-офф. Вот. Я, я в этом верю.